Танчую мойку, я колос после мытья у городской Иванской общественной бани. Ёб твою мать, красотища какая! Ёб твою мать, красотища какая! Да, в этом месте в бане ты тут жить нравится. Хочется жить до 200 лет. Да. Если хочешь быть здоровым, водку пей. И если хочешь жить до 100 годов, водку пей и будь здоровым. Чтобы не было глистов, пиво пей и будь здоров. Ну, до встречи. Приезжайте в нашу городскую баню. Я отъезжаю.